Попытка номер 155. Я уже очень давно не снимала. Всем привет. Поломались все мои принадлежности, особенно лампа. Короче, на силу я сделала себе более-менее картинку. Ой, что я можу вам, девки, сказать? Трохи, два месяца меня подшатнуло, но меньше с тем. Будем жить дальше, наслаждаться тем, что, как говорится, дала вам судьба. А мне судьба дала последние четыре дня – это воспаление нервной системы. В простонародье называется сквозняк. Я бегала по лесу, у меня такая специальная спортивная кофта, термобелье, короче, я, понятное дело, с леса добегаю домой мокрая, как шкварка, потому что выходит лишняя вода. Вот. И десь меня так трошки обдало до такой степени, что я уже другую банку диклофенака. Давай, что ты наебнешь, блядь, сука. Вторую банку диклофенака на меня натирают все, все вместе. Олег вчера мне уже натирал и говорит, что у меня уже рипа качается. Сегодня я помылась, потому что три дня я думала, що миться все-таки не надо, знаете, как берегла себе. Вот. Но вже коли чоловіка натерти мне спину, він каже, що я вже качаюсь, уже мені вже якось стало, знаете, трошки неудобно. Вот. Хотя, наверное, моя мойка сегодня была лишняя. Но если я вже помылась, войну. Дальше, со всех нервів, всего, я пообрізала під корень, все с ресницы нарощенные. Да, у меня тоже сдают нервы, я Зачайно жива людина. Я их такой взяла нахуй, такой чик, чик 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 чик, и повидрезала. Они держались вроде бы неплохо, вроде бы еще можно было, я на коррекцию записалась уже в этот же день. Но у меня так начал чухаться глаз, а мне так было, блядь, плохо на, на душе, что я решила их уничтожить. Или я жалею, пока не знаю. Без ресницы, конечно, ублюдочно выгляжу. Вот. Отрастут они как минимум через месяц. Так что пока не знаю. Наслаждаюсь тем, что есть. Но так как я еле дышу, в плане того, что я вот так... Чтобы лечь, и это... так... Чтобы балансировать. Ситуация у меня 96. У меня здесь есть все принадлежности, ситуация у меня 96, то есть воздуха мне хватает. Давление у меня 117 на 78, тоже почти неплохо. Ну, единственное, что пульс у меня 111, но так как я сердечница, чего тут следовало ожидать. Вот. Произошло очень много за это время и хорошего, и плохого. Ну, наверное, больше всего сплетен, новостей. Короче, я еще раз впавнулась в том, что... Мне люди не потрібні От слова совсем. Вот есть те, кому я сама звоню, это значит, что мне эти люди интересны. Те, кому я не звоню, а звонят ко мне, я удостоверила, что я просто как импат перетягиваю эту всю ебаную энергетику на себя. Семейство мое объявилось, вернее не они, а так получилось, что со мной очень общается, невистка, так сказать. Вот, и она рассказывает мне все, что там происходит. Ну, что я могу сказать? Происходит там все, чего и следовало ожидать. Ко мне э, какие-то претензии нет никаких. Просто вот как ты думаешь? Я говорю, а я думаю, что они все делали неправильно. И вот они, как говорится, получили эффект бумеранга. Э, в одном из видео меня спрашивали давным-давно, Куда я использую вот эти все секонд-хенда аппликации? Может помните, если нет, у меня есть видео аппликации, да, я покупала. Смотрите, в я в секонде нашла шикарную кофту, вот такая грубая вязка, такой кардиган, и вот на нее я пришила все вот эти аппликации. Я вышивала ее два дня. Я взяла нитку. Такую ж в'язательну, як пряжа самої кофти, пообрізала, і вот это вот все попришивала так, чтобы не отвалились камні. І ось вот такий шика... шикарний кардиган у мене вийшов. Чи я тішуся, дуже тішуся, він дуже красивий. Якось я зніму окреме відео, вам покажу, як... як гарно це все виглядає. Я шел к раму, если отдельно покупать эти вышики, это будет очень дорого. А в секунде вы покупаете вот эти сари, которые на вес. Смотрите, чтобы было хорошее камни, чтобы не отваленные были. Покупаете это все на сетке, потом эту сетку просто обрезаете. И вот как я ниткой по сетке, а потом сетку себе обрезаете, оно не видно абсолютно. У вас получается... Шикарне изделие ручной работы, которое. Ну, Коротше, це моє э, питання, як стирати. Я його не стирала ще і поясню, Це як верхній одяг. То есть я бризаю под мишками, как всі люди, так, да? побризала под мишками, якусь какую-то кофту или какую-то футболку. А сверху это как куртку, например, там кожанку или еще щось. то Такую демисезонку. и ношу. Ее стирать не надо часто. А если я ее уже и буду стирать, то, конечно, не в стиральной машине, потому что это все, скорее всего, поотваливается. А просто замочу ее, чтобы она сама стекла и все остальное. Поэтому у меня ничего не пропадает. Что он там сейчас рассказал? Ой, кто не подписан на мой инстаграм, То, певно, так часто не дивиться, у мене там сторізи часто виходить це інше купила я машину. У мене Nissan Kaškai, Кросовер. все класно, он почти дома стоїть, тому що я. Очень давно не ездила, у меня было 4 года перерыва, и для меня очень сложно парковаться. В нашем городе сейчас очень много машин, то есть по дороге кататься туда-сюда без проблем, я летаю, нема пытань. Припарковаться в какие-то узенькие улочки, в какие-то, это самое, не чувствую габаритов, поэтому выезжаю не часто. Но в целом я все равно счастлива, потому что я все-таки получила то, что я хотела, и то, о чем я очень сильно мечтала. Далее, что вам сейчас-таки рассказать, если любят это, как оно называется, недавно мне выскочила в рекомендациях, я же везде заблокирована у бывшей подруги, знакомой, о которой я снимала два ролика. Вот. Теперь она поменяла свое имя. Теперь она уже... Сейчас, блин, вспомню. Аурелия. <фораж> Аурелия, наверное, слово аура. Вот. И оно просто в рекомендацию выскочило. Я еще раз повторюсь. Наверное, опять проплачивает рекламу, чтобы нагнать себе подписчиков туда-сюда. Вот. Просмотрела, конечно же, пока была открыта этот профиль, не поленилась. Было интересно. На самом деле, опять же, скажу, за операцию ребенка она ничего, никакого отчета то не дала. Но это, это было понятно. Поэтому мы и говорили, что там, блин, было три копейки, собирали всей страной. Короче, Бог ей судья, как то говорится, но не, не с этим человеком. Вот, она, короче, там похудела, кстати, могу сказать, она там говорит, что я голодала уже когда-то. Да, она голодала, когда мы еще общались, месяц, она какая была, такая пришла. То есть, типа, она не голодала, она... я не знаю, что она делала, мы в этом месяце не общались, но, короче, явно не голодала, потому что она вообще не изменилась. В этот раз она действительно по ходу голодала, действительно не ела, она похудела. Ну вот спору нет, прям видно, наглядно видно. Вот. То, что она говорит, что она год не пьет алкоголь, это ложь, пиздеж и провокация, потому что она бухает постоянно. И если бы она не пила, она бы скинула очень много веса, это раз во-вторых, у нее ебальник такой был отекший, я знаю по себе, я сама любительница хляпнуть. Вот, я, как никто, своих вижу сдалека. Вот. И то, что она говорила, что она там пьет безалкогольное пиво, то похуй, какое ты пьешь пиво. Если ты не пьешь, ты не пьешь пиво от слова совсем. То есть алкоголь от слова совсем. То есть это не может быть алкогольное, безалкогольное вино, безалкогольное пиво, безалкогольное там Кофе без того, без того, без того. Не, если ты уже, ну, типа, вот, вот конец, чистая вода, типа, и все остальное. Ну, хвастовство, она на этом раскручивается себя. Я единственное, могу сказать от себя, что я очень сочувствую людям, которые поверят в эту глупость и нелепость. Потому что, когда мы познакомились, она постоянно говорила, что она там ведьма, что она все видит и все остальное. Видите, она начинала, когда уже, ну, уже мы так нормально влепались, да. Э, страшно то, что такие люди могут вам наговорить такие глупости, и вы, будучи. под впечатлением, под верой, что ну, например, я пошла к бабке, да, гадалки. Я не хотела идти, это получилось так, что меня попросила с ней поехать владелица салона, в котором я работала. Эта бабка мне начала там пай, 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 пай", и имена левые называть. Конечно, левые имена, это, ну, в любом случае у меня какие-то имена совпали. Но я с этими людьми не общаюсь сто лет, и я вообще не верю в то, что они могут там, ну, ну, говорят обо мне что-то плохое. Ну, а что тут такого? Мы все, блядь, в планете живем. По-любому, если мы знакомы, кто-то что-то допизданет, это нормальная вещь. И она так та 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 и видит, что меня не разматывает ни на что. И она начинает, а что ты сюда пришла? Я говорю, за компанию. А ну, то тебе это не надо, короче, ты тебе там не порчи, нет, ничего ты все равно в это все не веришь, иди с Богом, типа, все у тебя хорошо, поняли? А другие приходят и говорит, так просто рандомное имя. Вот я тебе кажу, вот ты зараз закрою очи, я тебе такое зараз нагадаю. Марина, Марина на тебе наговариваю. Я его вот чувствую, блядь, через экран вот так вот. Марина зараз на тебе пизданула. В тебе є Марина? Не, значит, что заебись. А может... Чекай, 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 Наташа. Наташа. Точно Наташа. Тут Марина, Наташа. Они такие похожи, знаете. А волосы... А волосы не а Але не, она покрасилась такой в, в такие коричневые, Они такое лепят, и вы им так несете, несете, несете эти деньги. Ну, короче, я это поняла, эту схему охуительную. Ой, что они делают? Я вам конкретно расскажу. Вы заказываете свечки или приходите там куда-то чиститься. Они катают эти свечки сами. Вот это сейчас внимательно послушайте. То, что они катают сами. Они вам накатали свечку, поставили туда фитилек, и потом говорят, ты запали ее, она должна нормально светиться, светиться, ну, гореть. И тут у тебя свечка начинает полыхать, коптить. Или как э, бенгальский огонь, поняли? Такой типа чу-чу-чу. Вы такие, бля, нихуя себе, вот это на мне порча, пиздец, короче. Вы такие на измене. Она говорит, так, успокойся, Видишь, на тебе с глаз, на тебе порча, короче, на тебе, блядь, там, я не знаю, на кладбище закупали тебя, ты не заметила, и все остальное, серьезно. Как это делается? Когда они катают эти свечки, вот эти самые модные, да, они чуть-чуть добавляют туда, как порох, в эту свечку, вот так, чтобы она у вас и коптила, чтобы она стреляла. Иди, бляха, просто в магазин. Купи обыкновенную свечку, вот магазинную, стандартную, поставь возле себя. Если ты проклята, то оно, наверное, не будет коптить, взорвется и все остальное. Но я даю 99,9%, что простая свечка возле тебя не будет ни коптить, ни смердеть, ничего с ней делаться не будет. Но если ты берешь вот, вот, вот конкретно там на отработку, на сахисрари, сахус, сахусвари, Макер по на трачу чакру пятую, десятую, короче, все пизда. Оно будет вам и коптить, и смердеть, и там вот они говорят, еще наливай это в кружку, а ты это наливаешь, а в кружке, ну как воск может в кружке взять сердечко, например. Никак, ты его выливаешь, по-любому, так это залупа вылезет. Ты на тучу посмотри. Если у тебя хорошее настроение, ты увидишь слоника. Если у тебя плохое настроение, ты увидишь там, я не знаю, черта какого-то, просто на тучке, да, но ее ж никто не делал, это просто твое, вот, я против этих ебаных мошенников, и против вот таких вот мошенников, я, я, я настолько сейчас залупилась, знаете, что обманывают людей, ездит она там поднимать свои эти самые, Окей, okay, учится чему-то, но они же людей дурят. Послушайте, этот человек в своей жизни ничего не достиг. Этот человек в своей жизни не может вам рассказать, как вам жить, только исходя из того, что он в своей жизни не знает, как себя в кучу собрать. То, что она сейчас начала меняться, начала собираться, это хорошо. Но это уже... Після таких э, ударів судьби, вот вот і вона не міняється, просто работать, просто, ну, как то говорится, залягти на дно, як люди роблять, да? ні навпаки, наєбувати, наєбувати. Тобто вона хоче завжди швидкий, бистрий доход. И ей без разницы. Что вы будете делать с той информацией, которая она просто высрит, которая ей привидится? Я тоже могу сказать: вот так человека вижу, так смотрю на него и думаю. Ну, конченый. Он вот, не конченый. Да не, он конченый. Ну, я не знаю, вот, вот, вот я вижу, блядь, он, короче, два раза женится, четыре раза у него там выкидыш будет. У его девки там, короче, блядь, пизда. Если он не женится, ну такая у него будет короче, они придумывают и это реально признак шизофрении люди которые сущности слышат видят духов видят умерших и все остальное это шизофреники это проявится потом очень и очень плохо не слушайте никогда людей которые вам хотят что-то объяснить что с этим делать успокоиться Выкинуть все э, алкоголь. Ну, не знаю, курить можно. Я, я не против курения. Я сама и курю. Это не, не есть плохо. Лично я так считаю. Когда у вас э, поднимается кортизол, выйти на улицу, обдуматься, ни с кем не общаться. Вы только худеете и купаться в себе. Никогда не верьте, что какой-то человек в этом мире может вам сказать, как вам правильно поступить. Это все ложь, пиздеж и провокация. Они вам скажут только то, что вы хотите услышать, они вас прочитают как, как, спектр, а потом будете к ним ходить и постоянно спрашивать, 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 как вам поступить и платить, платить за это деньги. И всегда у вас все равно будет не что-то не получаться. Вы всегда куете свое життя, запоминайте это раз и навсегда. Не ведитесь, тем паче, ей зарастала стике, что раньше там до какой-то бабки надо было ехать, я не знаю, а 3 дня земель какая-то там сидела баба Яга, в избушке на курях ножках, там к ней ездили, она какие-то там травы давала. Это действительно там помогало кому-то и все остальное. И у меня, например, с детства врожденная была такая анатомия у меня нога вылетала суглоб ну это уже потом когда сердце мне сделали я уже знаю не буду усугубляться сказали что надо мазать барсуковым жиром чего стоило моим родителям найти барсучий жир в советском союзе чтобы натирать мне эту ногу он вонял чертом блядь. меня этим жиром мазали как вы думаете сейчас помогло ли оно мне или это просто сама нога срослась, или это барсуковый жир. Ну, я не знаю, это уже можете написать в комментариях. Поэтому э, я постараюсь вернуться как можно быстрее. Я Думаю, вам это видео было полезно. Вы послушали, чуть-чуть успокоились. Ой, живите своей жизнью. Че хворите, че не хворите. Знаете одно? Все у ваших руках. Все в ваших руках. Вот все, как вы делаете, как вы в эту секунду считаете правильным, вот так и поступайте. Только не поддавайтесь эмоциям. Если вы слишком, вот прям вот хочется гадость какую-то сделать, не, на следующий день. Если на следующий день вы проснулись и хотите это сделать, тогда делайте. Но не рубите с горяча. Есть такая хорошая пословица, 7 раз отмеряй, один раз, раз отрежь. Я притремуюсь и вам Хорошего вечера!